Тамерлан Агузаров принял участие в заседании правительства республики. Исполняющий обязанности главы Северной Осетии начал с поручений, замечаний и призывов. Он подчеркнул необходимость исполнения майских указов президента России и отметил сложное финансовое положение республики. До конца этого года наш регион должен погасить долг в размере 5,5 миллиардов рублей. Агузаров призвал чиновников выйти из своих кабинетов и по-настоящему заняться проблемами. В ближайшее время министры должны будут представить график выездов в районы республики для посещения подведомственных объектов. Живите проблемами своих ведомств и своих учреждений, подшефных, подопечных, надзорных, поднадзорных. Живите их проблемами. Решайте их проблемы, старайтесь решать. Руководство республики будет оказывать вам всяческую помощь. Число пострадавших от питьевой воды в Алагире приближается к отметке в 1000 человек. Такие цифры на экстренном совещании в правительстве озвучил временно исполняющий обязанности министра здравоохранения Таймураз Ревазов. По его словам, все силы брошены на то, чтобы больше никто не заразился. В районе проведены подворовые обходы. Выявлены еще 230 заболевших человек, из них 120 – дети. Для взрослых дополнительно приобретено 150 доз вакцины от гепатита А, 1750 для детей. Обезопасить питьевую воду пока не удается. Хлорирование не дает нужного эффекта, вирус выживает. Специалисты считают, что следует установить единую систему обеззараживания. Работы планируют завершить к 25 июня. Тем же, кто не уложится в график, временно исполняющий первого вице-премьера Вячеслав Битаров пригрозил тюрьмой. Минздрав обращается к жителям Алагирского района с просьбой избегать даже малейшего попадания сырой воды в организм. Для работы с населением в круглосуточном режиме доступен телефон горячей линии 40 38 92. Дежурный всегда компетентен ответить на все вопросы, но если возникают какие-то специфические вопросы, у дежурного дано указание, что он переключал и давал телефоны наших сотрудников по направлению, по лекарственному обеспечению, по режиму, по последствиям, по вакцинации. В Северной Осетии полицейские закрыли подпольный цех по розливу поддельного алкоголя. Получив информацию о незаконном производстве в селении Мичурино, оперативники провели обыск. В частном домовладении обнаружено более 3000 бутылок поддельного алкоголя, 750 из них – виски, известной на весь мир марки. Разливаемый напиток не проходил никакую систему очистки и фильтрации. Заведовал незаконным производством 24-летний уроженец Тамбовской области. Он снимал помещение, где занимался розливом, хранением и реализацией спиртных напитков. Против незадачливого бизнесмена возбуждено уголовное дело. В соответствии со статьей 171 Уголовного кодекса ему грозит наказание в виде лишения свободы на срок до 3 лет. В столице нашей республики стартовал 3-й турнир среди детских команд Кубок Кавказа, организованный администрацией Владикавказа. 16 футбольных коллективов из Северо-Кавказского и Южного федерального округов, а также из стран Закавказья съехались, чтобы побороться за призы главы республики. Он лично присутствовал на открытии турнира. Юных футболистов пришли поддержать также именитые российские спортсмены Хасан Бароев, Артур Таймазов и Алексей Смертин. Помимо футбольных баталий, ребят ждет и богатая культурная программа. Соревнования завершатся 20 июня. Победителям достанется заветный кубок, а также ценные призы от главы республики. Здесь собраны лучшие школы. Здесь Краснодар присутствует, здесь присутствует Анжи, здесь из Владикавказа 3 команды, если не ошибаюсь. То есть лучшие ребята, то есть те, которые специализированно занимаются, так скажем, не любители, не дворовые команды, специализированная школа. А для них это крайне важно попробовать себя, потому что одно дело играть у себя в регионе, другое дело играть в другом регионе с другими командами. Это крайне важно. Поэтому для них это как раз некий такой фундамент, который закладывается именно в этом возрасте.